Миловидная девушка может издавать совсем не милые звуки. Положительные эмоции предлагаем вам получить, посмотрев нашу юмористическую рубрику «Новости сети». Подборку самых смешных видео подготовил наш корреспондент. Если смотреть на это видео без звука, то кажется, что парень просто заснял самое прекрасное в его жизни – спящую любимую девушку. Но что может быть прекраснее этого? Прекраснее может быть только завораживающий храп той самой спящей любимой девушки. Домашние любимцы похожи на своих хозяев. Отталкиваясь от этого высказывания, как бы выглядело видео, если на месте таких разных котов были бы их хозяева? В общем деле, самое главное – это четкость, взаимовыручка, слаженность. Особенно, когда это касается спасения любимой игрушки из бассейна. Друг в беде не бросит, лишнего не спросит. Вот что значит настоящий верный друг. Вы думаете, что это индюки? Нет, на самом деле на этом видео птицы другого уровня полета. Здорово, орлы! Маленькие дети очень нуждаются в заботе родителей и требуют повышенного внимания со стороны любимой мамы. Но как только мама решит отдохнуть, требовательность зачастую переходит все границы.